Привет! Всем привет! И вы на канале Девочки Прогулки. Сегодня мы будем снимать про подружку, про Лизу И про нашу кошку Царапу. Ага. И, кстати, у нас... Бежали ее искать. А вот сама и наша Царапка. Смотрите, какая милашечка, да? Буська наша сбежала, мы не знаем куда. Наша Царапочка такая, у нее белые лапочки. И на губе такая белое пятнышко. И у нее такие зеленовато-желтенькие глазки. В общем, она очень милый котенок. Ага. Наша Царапочка очень любит играться с волосиками. Еще она любит играться с ниточкой на бантике. У нее чуть-чуть грязноватые лапки, потому что она бегает по лужам. Все, кусаешься? Да. Кусака. Ну давай, играйся. А сейчас мы идем отпускать Царапку, потому что она уже мяукает, ей что-то не нравится. Она хочет спать. Да. У нее дневной сон сейчас. Угу. Вот она какая хорошенькая. Милашка. И вот мы идем на ракету отпускать Царапку. Вот наш милый котенок. Угу. Не мяукай, Царапка. А это наша Клеопатра. Наша Клеопатра, еще одна киса. Она уже большая, не то что Царапка. Ей, наверное... 4 года. Угу. Хорошенькая ты наша. Улыбнитесь, кадр. Попой. И вот мы направляемся на ракету. Да. Вот мы уже близко. Сейчас мы будем отпускать Царапку. Пока, Царапка. Всем пока! До свидания, Царапка. Вот она побежала. Всем пока! До новых встреч! С вами были Девочки Прогулки. Ставьте лайки и пишите в комментарии.